Доброго дня. Минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджовий проєкт Одеської національної академії харчової технологій. Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. Все, наші гості сьогодні Єгоров Богдан Вікторович, доктор технічних наук, професор, ректор Одеської національної академії харчових технологій. Доброго дня. доброго дня, Та Могилянська Надія Олександрівна, кандидат технічних наук, відповідальний секретар приймальної комісії Одеської національної академії харчових технологій. Доброго дня, доброго дня, Богдан Вікторович, Зразу перший питання. втровий. Юля, уже стартует вступительная кампания вуза нашей страны. В чем заключается ее особенность в Одесской национальной академии пищевой технологии? Ну, вступительная кампания в этом году мало, в принципе, чем отличается от прошлогодней. Есть небольшие корректировки, связанные с проходным баллом, минимальным баллом по профильной специальности, профильному предмету, вернее. А что касается вуза, у нас особенности действительно есть. В этом году мы впервые будем вести общий прием наш теперь уже ставший гораздо большим ВУЗ. Дело в том, что 31 мая в этом году решением Кабинета Министров Украины Одесская Государственная Академия Хода реорганизована путем присоединения и вхождения в состав Одесской Национальной Академии Пищевой Технологии. Мы стали в полтора раза крупнее. Конечно, это... Масштаб другой уже и больше обязательств. Мы к этому подготовились. Мы сделали очень хорошие ремонты в наших приемных комиссиях, подготовили очень квалифицированный состав, создали все условия для работы и наших сотрудников, и все для того, чтобы нашим абитуриентам было приятно, и ничто их не отвлекало от самого главного, от выбора той профессии, выбора той специальности, которая определит их дальнейшую судьбу. А насколько сегодня востребованы выпускники Академии и какие специальности являются наиболее популярными? Я теперь буду говорить о выпускниках двух Академий, потому как у нас сегодня 18 направлений подготовки, 37 специальностей. Это уже объединенный наш потенциал, наш ресурс. И хорошо зная ситуацию не только в нашей академии, а в Академии холода, я могу сказать так, что наши выпускники весьма востребованы. И если говорить о популярности или востребованности тех или иных выпускников и специальностей, то э, этот процесс, он, с одной стороны, объективен, с другой стороны, субъективен. В чем его субъективное начало? Э, работодатели популярность оценивают по-своему, поскольку они оценивают свои ресурсы человеческие, кадры и предопределяют таким образом спрос на тех или иных специалистов. И вот сейчас действительно спрос очень устойчивый, очень высокий спрос на всех технологов, механиков, автоматчиков, менеджеров, логистов, холодильщиков, всех, кто связан с пищевыми технологиями, хранением, переработкой пищевых продуктов. Ну а молодежь, конечно, со своей стороны популярность определяет, наверное, несколько иначе. И вот Стык этих двух определений, в общем-то, и решает судьбу молодого человека. Насколько он реально размышляет, насколько он близок к тем потребностям сегодняшнего бизнеса и промышленности. Опыт показывает, что не все выпускники школы близко выбирают специальности, которые модно звучат, но потом нет работы. У нас работа есть для всех. Надежда Александровна, вы на прошлой неделе также были гостем нашей программы, и очень многих телезрителей заинтересовал вопрос по поводу госзаказа. Не могли бы вы его чуть шире раскрыть? Действительно, в этом году Министерство образования молодежи и спорта Украины, увеличила государственный заказ на все инженерные IT-специальности, как Одесской национальной академии пищевых технологий, так и Одесской государственной академии холода. Таким является результат выполнения распоряжения Кабинета министров о присоединении Одесской государственной академии холода к Одесской национальной академии пищевых технологий. Богдан Викторович, и, кстати, какова стоимость обучения по контракту? Можно ли потом перевестись на бюджетное место? 37 специальностей нам не хватит одной передачи для того чтобы рассказать о различных стоимостях обучения они не высокие эти стоимости но ну и не низкие конечно потому что качество высокое качество инженерного технического образования оно не может быть дешевым с другой стороны вы все это найдете на наших сайтах я очень рассчитываю на то что вы это посмотрите зайдете но есть один нюанс. Дело в том, что можно обучаться по бюджету, каждый выбирает самостоятельно свои силы, взвешивает возможности. Можно учиться по контракту. Но все те, кто учится по контракту, должны знать, что в нашей академии существует эта уникальная возможность переводиться с контрактной формы обучения на бюджетную. Причем этот перевод происходит абсолютно прозрачно, с широким участием студентов, студенческого самоуправления, деканата совершенно объективно. То есть те, кто хорошо учится на контракте, они всегда имеют возможность заработать свое бюджетное место. Ну, я бы сказал, благо или не благо, но бюджетные места появляются в ходе обучения по разным причинам. Кто-то не смог, кто-то не захотел и так далее. Поэтому возможность такая есть, и обязательно такой возможностью пользуются те люди, которые лучше всех учатся на контракте. Ну вот есть еще и вторая сторона бюджета и контракта. Есть такие люди, которые боятся в какой-то степени бюджета, потому что это накладывает какие-то обязательства после получения образования. Вот что вы скажете по этому поводу? По поводу обязательств. В нашей стране обязательства практически отсутствуют. Обязательства предъявляют работодатели, потому что сегодня, по законам нашей страны, Никто не обязан отрабатывать, как раньше это было три года, на том или ином предприятии. Это отсутствует сегодня. К счастью или к сожалению, трудно сказать. Для нас это, наверное, плохо, потому что, честно говоря, порой обидно. Мы проводим дважды в год ярмарки вакансий постоянно. Мы предлагаем 125% мест на 100% выпускников нашего вуза. Но не все соглашаются куда-либо поехать, то есть мы не можем заставить никого силой. Это полная свобода. Что касается контракта, это еще большая свобода, но обязательно наступает там, где молодые люди вступают в контакт с нашими работодателями. И согласитесь, что сегодня получить хорошую работу, хорошую заработную плату, квартиру или дом на 10 лет без всякой выплаты 1 гривна в месяц, как правило, это условная аренда так называемая, чтобы человек 10 лет отработал. Это обязательство, да, но где вы возьмете такие условия сразу? Вопрос. Поэтому нужно выбирать и соглашаться с теми вариантами, которые способствуют максимально э, развитию человека и в карьере, и в семье. Надежда Александровна, вот э, в академию сейчас поступают выпускники не только школ, но и училищ, колледжей, техникумов. Каковы перспективы обучения у них? Мы приглашаем всех выпускников колледжа, техникумов, училищ, всех, кто имеет дипломы младших специалистов, на дневную заочную форму обучения, бюджетные контрактные места, на э, среднеодное испытание специальности на старший курс. Это может быть и второй, и третий курс дневной формы, третий, четвертый заочной формы обучения. То есть приходите в приемную комиссию, звоните по телефонам 712 40 88 722 80 99. Заходите на сайт приемной комиссии anaft.ua. Вы найдете всю необходимую информацию, касающуюся вашего поступления в Одесскую национальную академию пищевых технологий. И еще раз, если можно, телефоны, может быть, кто-то не успел записать. 712 40 88 718-97-09 и 722-80-99. Богдан Викторович, а на каком языке осуществляется учебный процесс? Сегодня язык становится вновь популярной темой Скоро выборы. Да. Дело в том, что мы вуз национальный. По отношению к языку я могу сказать личную свою позицию. Она заключается в том, что твой священный долг знать язык своих предков, твой государственный долг знать государственный язык и владеть им, ну и твой долг как гражданина, который хочет развиваться и успешно жить, знать язык коммуникации, один из наиболее распространенных иностранных языков. Тогда будет все в порядке. И, собственно, так оно у нас в Академии и происходит. Понятно, что вся документация у нас на украинском языке, а возможности обучения и контакта на русском, на украинском это не ограничится. Вот я приведу маленький пример. Я лично читаю лекции. Как ректор я еще успеваю немножко читать лекции. И вот иногда студенты мне вначале задавали такие вопросы, а сейчас эти вопросы исчезли. Я езжу много по конференциям, конгрессам, по различным ведущим вузам разных стран и собираю материалы для лекций. И вот получается, что когда читаешь лекцию, один слайд на украинском языке, другой на русском, третий на английском, четвертый на сербском. Понимаете, технология как математика, это наука международная, и здесь язык играет второстепенную роль. Главное желание учиться, и тогда язык не становится никакой проблемой. Поэтому у нас на потоке мы общаемся несколькими языками одновременно, и я не вижу в этом больших проблем. И желаю всем ребятам знать как минимум три языка. Ну, я думаю, не каждый ВУЗ может таким похвастаться. А чем еще выгодно отличается Одесская Национальная Академия Пищевых Технологий от других ВУЗов? Насчет выгоды я бы, может быть, воздержался, потому что выгода оцениваться может экономически еще как-то. Вот отличается, да, у нас отличий много, причем в положительную сторону для студентов. Дело в том, что стиль обучения, методы обучения, они действительно у каждого свои. Это наработки наших научных школ, образовательных школ, это наш 110-летний опыт, это опыт наших преподавателей, студентов, выпускников, промышленников, объединенный в общую модель предоставления высшего технического образования. Вот если вы заметили, мы сегодня так с надеждой пришли немножко э, удивительно. Да, мы в красных гауссах, косынки. Ну не удивляйтесь, это не цвет пионерии, просто так как таковой. Хотя само слово пионерия у меня не вызывает отрицательных эмоций, наоборот, только положительные, к этому еще можно возвращаться. Но красный цвет это цвет высшего образования, лучшего образования. Это один из цветов э, герба нашей академии. У нас еще есть зеленый цвет, который характеризует высшее техническое образование. Э, в чем отличительные особенности? Э, прежде всего, э, мы разработали, внедрили и успешно пользуемся моделью подготовки инженерных кадров. Эта модель разрабатывалась совместными усилиями вместе с нашими промышленными партнерами. Мы можем что угодно выдумывать в четырех стенах университета, вуза, в академии, но потом наши люди, наши выпускники выходят в реальную жизнь и сталкиваются с проблемами, не могут их решить. Это не совсем верно. Поэтому мы перешли на путь обучения по модели, которая максимально приближена к самым экстремальным критическим условиям эксплуатации технологий, оборудования, систем, автоматизации, компьютерной системы и так далее. И это намного облегчило жизнь нашим выпускникам, усложнило жизнь нашим преподавателям, безусловно. Нам тоже приходится учиться, мы этого не скрываем. Наши преподаватели, в отличие от очень многих вузов, проходят интенсивное обучение на промышленных предприятиях. Это не просто стажировка, которую можно где-то взять, пойти отметить, знаете, как принести и сказать, я прошел повышение квалификации. Это ну, так скажем, теория, а мы все-таки стараемся пользоваться практикой как критерием истины. Поэтому наши преподаватели проходят стажировку на промышленных предприятиях, проходят стажировку в лучших ведущих вузах, и, естественно, этот накопленный опыт, он дает свой результат. Это сокращение срока адаптации наших выпускников во время начала работы на промышленных предприятиях. Ну вот вы так в общем, в целом рассказали о новой модели обучения. Также и говорили и деканы, которые были у нас в гостях в предыдущих передачах. И хотелось бы вот все-таки чуть подробнее узнать, что это за модель, по которой обучаются нынешние студенты Детской национальной академии пищевых технологий. Мы знаем, что это прежде всего лидер. Модель, она очень просто звучит, хотя, может быть, заумными словами, но ее сложно реализовать. Поэтому мы смело рассказываем всем, не боимся конкуренции, поскольку ее очень трудно реализовать. Мы смогли, конечно, потому что мы ее разрабатывали. Смысл этой модели в том, что она ориентирована на полифункциональный характер инженерной деятельности. И мы сделали этот прогноз еще 8 лет назад, задолго до экономического кризиса, во время которого как раз полифункциональность оказалась самой конкурентоспособной чертой специалиста на рынке труда. Ну а для того, чтобы специалист был полифункциональным, нужно обеспечить вот тот фундаментальный подход в высшем образовании, который был в свое время. Какое-то время он терялся в стране, слава богу, мы не теряли, мы только развивали его, и он должен быть умножен на полиморфизм, то есть на возможность индивидуализации траектории обучения. Понимаете, вот многие мне не верят, но когда проходит время, я спорю с очень многими, когда приходят ребята на первый курс, я говорю, вот давайте поспорим, 100 человек, вот посмотрите, через 5-7 лет, когда они заканчивают, они все будут руководителями. Не верят, такого не бывает. Кто-то более талантлив кто-то менее. Я верю, что все дети от рождения талантливы. Просто все находятся в разных условиях, социально-экономических, психологических, семейных и так далее. И вот наша модель, она рассчитана на что? Чтобы дать возможность молодым людям реализовать свой шанс. Благо, чтобы они понимали это. То есть она рассчитана на людей, которые прежде всего желают учиться. Не просто на талантливых. Талант это что, по большому счету? Это наклонности, способности, умноженные на желание и трудоспособность. Надежда Александровна, а как будет работать приемная комиссия Одесской национальной академии пищевых технологий во время вступительной кампании? прямная комиссия будет работать по адресу улица Канатная, 112, в помещении Одесской национальной академии пищевых технологий, а также по адресу Дворянская, 1-3 в помещении Одесской государственной академии холода. Работать она будет ежедневно с понедельника по субботу с 8 утра до 7 вечера, а в воскресенье с 9 до 16. Ну, я бы уточнил, до 7 вечера так Надежда Александровна красиво сказала. Но э, как мы говорим, до последнего, последнего посетителя, не в плане последнего, а в плане того, что у всех людей по-разному складывается. Поэтому, конечно, мы просим прийти до, до 19.00. Но если кого-то получится в 19.10, ему не откажут. Какие нужны сертификаты для того, чтобы поступить в Академию пищевой технологии? Ну, все знают, что в этом году для того, чтобы поступить в высшее учебное заведение, необходимо предоставить как минимум три сертификата. Обязательно это украинский язык и литература, по которому надо набрать 124 балла. Затем идет профильный сертификат с профильного предмета, по которому должно быть не менее 140 баллов, и сертификат по предмету по выбору, так называемому непрофильному, по которому также надо набрать 124 балла. Всю необходимую информацию вы можете найти на сайте приемной комиссии ANAFT от или позвонить по телефону 712 40 88 722 80 99. И мы с удовольствием ответим на все ваши вопросы. А еще лучше приходите по адресу канатная 112. Подавайте документы в Одесскую Национальную академию пищевых технологий. Надежда Александровна, ну вот известно, что студенты мог... конечно, хорошо, когда студент определился и уже в школе, либо в техникуме знает, на какую специальность он пойдет учиться в высшее учебное заведение. Но если он хочет поступить на две-три специальности, есть ли такая возможность в Академии? Есть такая возможность. Во-первых, для абитуриентов этого года есть возможность подавать документы в пять вузов, в каждом вузе на три направления. И приемная комиссия Детской национальной академии пищевых технологий приняла решение, что вы сдаете один пакет документов на все три направления. То есть не надо делать множество ксероксов, множество фотографий, медицинских справок. Есть также возможность обучения на дневной и заочной форме на двух параллельных специальностях. Есть возможность получить диплом бакалавра по одной специальности и также получить после дипломное образование за два-два с половиной года получить вторую специальность, допустим, экономическую. Можно было бы еще чуть-чуть уточнить, знаете, какой момент. Надежда сказала, можно на три специальности, причем один пакет и на три. Дело в том, что когда Николай Янович подписывал решение, распоряжение Комитета министров о реорганизации Академии холода, нам удалось все-таки вот убедить наше правительство и руководство о том, чтобы этот вопрос решался сразу после приема. Сейчас идет переходный период, я назначен главой комиссии по объединению. Но для... мы решили просто почему это сделать. Мы попросили руководство нашей страны, чтобы дать возможность нашим абитуриентам воспользоваться максимально всеми шансами, которые есть. Если бы мы сейчас юридическое лицо объединили, а мы имеем такую уже возможность 1 июля, то они бы подавали в наш ВУЗ как в один на три направления. Поскольку это произойдет сразу после окончания приема документов, то они имеют возможность подавать сейчас, как в два вуза, поступая в один, то есть на шесть направлений. Максимальная возможность для того, чтобы все шансы, которые есть у абитуриентов, использовать. Богдан Викторович, и последний вопрос. Все наслышаны, что Академия проводит различные конкурсы для студентов, а вот какие конкурсы есть для абитуриентов? <связывая> да, ну конкурсы у нас действительно проводятся очень часто, самые разнообразные. И вы знаете, недавно мы решили, это где-то лет уже года четыре назад, начинать предлагать конкурсы для абитуриентов. Мы решили вовлекать наших абитуриентов в тот креативный характер процесса обучения, подготовки кадров еще до поступления. Ведь, согласитесь, человек, который решил принять участие в конкурсе, это уже необычный человек. Он уже рассчитывает на свои силы, на удачу, на что-то еще, то есть ему характерны те черты, из которых потом строится лидер как вы упоминали, и строится mm -hmm. тот специалист, который нужен потом на производстве. Первый такой конкурс, он был основан уже вот где-то три или четыре года. Пятый, вот, пятый, год, в этом пятый году. год уже, да, основан был этот конкурс. Заключается в том, что стань кращим абитуриентом, подтверди свои знания в первую же сессию и получи ноутбук. И мы успешно это проводим. По каждому факультету вручаются ноутбуки лучше абитуриентов. В этом году первый конкурс, он состоится, его итоги состоятся 4 августа в прямом эфире. Я очень рассчитываю на нашу Одесскую государственную на телерадиокомпанию, что нам позволят это сделать, чтобы прямо здесь был разыгран ноутбук среди тех, кто подал заявление на поступление в Академию. Ось буде немножко щось веселіє в той момент, коли нашим абітурієнтам так сложно определяться в житті. Ну що ж, дуже дякую за дуже гарну, цікаву розмову. Наші гості сьогодні Єгоров Богдан Вікторович, доктор технічних наук, професор, ректор Одеської національної академії харчових технологій та Могилянська Надія Олександрівна, кандидат технічних наук, відповідальний секретар приймальної комісії ОНАхт. Легкого вам тижня. Це була програма «Обери професію зі смаком Одеська Національна академія харчових технологій.